громче, пожалуйста. Не, mm ну -hmm. давайте сразу поднимать настроение. Страусы, кабанчики и еще кто? Их пони в Межигорье. Это самый большой вопрос, самый крупный. Но я вам скажу, чтобы вы знали, может быть, кто-то об этом не знал, не слышал. Значит, я являюсь владельцем, официально владельцем дома 620 квадратных метров. Там, в Межигорье. Я живу в этом доме с 1999 года. После того, как на меня было покушение в гостинице «Национальная», Президент Кучма предложил мне останавливаться, когда я приезжаю в Киев на закрытой территории. И с этого времени я там живу, нахожусь. Затем было два указа президента Кучмы, потом указ президента Ющенко, где мне передали этот дом в вечное пользование. Но! Он был на балансе государственного управления делами. Он очень старый. Его нужно было ремонтировать. Я его начал ремонтировать. Отремонтировал. Когда пришла власть новая, они попытались опять меня выселять из этого дома. Но в итоге... Поступило предложение, чтобы я его купил. И я за этот дом заплатил своими деньгами, которые у меня были задекларированы. Я продал все, что у меня было в наличии в то время. И заплатил 3 миллиона 200 тысяч долларов за этот дом, под которым всегда там было 1,7 гектара земли. И я всегда там жил. Все остальное, что там сейчас есть, это не принадлежит мне. Частично я арендовал часть помещений. Ну, естественно, я не мог летать на воздухе. По воздуху я ездил по этим дорогам там. И я эти помещения арендовал для того, чтобы выполнять функции главы государства. Это и мой офис. И все остальное. Все, что там показывали, это красивые картинки. Есть реальные собственники, и я думаю, что вы их скоро услышите, потому что международные адвокаты очень скоро будут обращаться в суды, потому что эта собственность не является украинской. Вот так. Теперь все разговоры в отношении того, что там мой старший сын, владелец, этого. Этого никогда не было. Я никогда даже об этом не слышал. Это придумали уже сейчас, на ходу. Поэтому все красивые картинки, вся эта иллюстрация, которая была сделана по моей дискредитации, это такой, значит, знаете, политический трюк. касается, также, также все, что касается каких-то там средств, денег, собственности за рубежом, у меня никогда никакой собственности не было, я ей не владел, у меня никогда не было никаких счетов за рубежом, я публичный человек, у меня все, что было, все было задекларировано, и все было на моих считаю Поэтому это все пустой звон. Так, коллеги, коллеги, давайте сейчас руки опустим.